хочешь узнать об Израиле? Ты Я? человек, который прожил здесь 20 лет. Я уже все знаю. Нет ни одного Можно места язык? здесь. Как китайский или нет? Ну, я бы не сказала, что он как китайский. Он просто необычный. Очень необычный для россиян. Ну вот какая разница между ивритом и русским языком? Ну вот какая разница? Ну, очень большая. Ну ты все время мне говоришь, очень красиво, очень большая, ну вау. Это Ты нужно, чтобы человек сам почувствовал. А для этого он должен приехать и смотреть. То есть в интернете посмотреть фотографии, вот это то, что я записываю, это все ерунда. Ты пока не приедешь, не подышишь воздухом, не купаешься в море. Да, да. Пока ты сам не почувствуешь. Можно смотреть на картинки, знаешь, с разных мест мира. А на самом деле На самом деле все плохо, да? нет. Нужно почувствовать, она нужна. Как бы оберегать, что ли. Конечно, да. Если такое количество людей туда идет. Вы знаете, у нас девочка с работы ходила, ездила в Иерусалим в тот момент, когда снисходил божественный огонь. И столько паломников приехало, которые столько стоять не могли. Они шли, вот этот ход до места, где снисходит огонь, пешком. Люди в это верят. Люди верят настолько, что ребенок, дойдя до туда, пешком пройдя этот вот путь, исцелится. Мои подружки с Москвы, Ну, с аппаратом в руках. И все. И приревновали, и говорят, ну все, разошелся там Просто болотика. друзья. Вот и все. То есть Отношения только дружеские. только дружеские. Да. То есть ничего больше, никаких границ, ничего, все нормально, все в границах. Никаких границ? Нет, все наоборот. Именно за границами. За гранью. Просто дружеские отношения. Сказать, вот смотри, ты как бы новая в Израиле, да, приехала. Как тебе вообще Израиль? Нравится? Или это страшная страна, где ездят на броневиках в супермаркет, знаешь, стреляют с танка под домом? Точно, все так. Все так, 20 лет. А ты вот только приехала, ты как бы нейтральный человек, и я бы хотел и услышать действительно твое мнение, и народ тоже хотел бы услышать. Поэтому скажи, вот, Что тебе можно сказать? Сказочная страна, которая... понимаешь, там, где ты руку поднимаешь, там, еще что-то, это все должно быть видно. Ну скажи, что ты видела в Израиле? Ну, Иерусалим ты видела? Я. Что ты там видела? Стену плача видела? Это нужно увидеть. Рассказать об этом сложно. Если этого не видишь в действительности, картинки и все остальное, все слова, это ерунда. Все тебя видели в храме гроба Господня, где ты со свечкой, это в Яндексе, даже уже пол России, наверное, увидела, да. А ты первый раз слышишь, наверное, об этом, да? Так, расскажи, вот что ты ощущала? Ты ощущала какое-то божественное присутствие в этом храме? Или просто так, свечку зажгла и все? Я тебе уже сказала, это все нужно увидеть и ощутить. Рассказать об этом просто невозможно. То есть, другими словами, кроме слова «вау» ничего не придумать нельзя. Правильно? Наверное. Но ты не жалеешь, что ты приехала? Нет. Еще раз, я не слышу. У Нет, я не жалею, что я приехала. Отстань от меня, ради бога. Что ты хочешь узнать об Израиле? Ты Я? человек, который прожил здесь 20 лет. Я уже все знаю. Нет ни одного места здесь, где бы я ни был.